инспектора, которые не могут доказать своими знаниями в области законов, правил и своих внутренних инструкций, они доказывают совсем другим способом. Вот, например, как случилось сегодня ночью. В час ночи автомобиль приора, который принадлежит мне, был подпален. Есть основания, есть предположение, кто это мог сделать, так как неоднократно на протяжении вот последних месяцев есть конфликтные ситуации с инспекторами на украинского ГАИ. С их уст в мою сторону, в сторону моего брата звучали неоднократно угрозы. Они все сделают возможное и невозможное для того, чтобы лишить меня прав. Некоторые инспектора дают слово офицера, что приложат максимум усилий, дабы сделать все возможное, чтобы я ходил пешком. Ну, я так подразумеваю, что вот это сейчас состояние этого автомобиля, это и есть первый шаг к исполнению защиты чести офицера и слова. Вчера, буквально вчера, был конфликт, связанный с тем, что инспектора ГАИ стояли возле рынка на улице Ленина, на пешеходном переходе, непосредственно на перекрестке. То есть нарушая... Правило дорожного движения, пункт 159. Ну, мы вынуждены были сделать снимки. На что э, была же самая сделана угроза. Если данные фото, видео где-то появятся или в интернете, или же где-то в каких-то органах соответствующих, то нам подрывают бошки. После этого часика 4 патрульный автомобиль стоял в течение 20 минут возле нашего двора, как раз э, вместе где видно было, где стоял мой автомобиль, сидел за рулем инспектор ГАИ и два человека по гражданке. Включение экспертов, которые приезжали с Кировограда, практически на 90% это поджог. Есть видео, которое находилось на видеорегистраторе, где четко видно, как загорается быстро жидкость для костров или бензин тут уже только эксперты взяли анализы и только они смогут дать оценку на этом видео показано как загорается на капоте непосредственно посередине загорается эта жидкость сразу же тухнет так как металл гореть нечему и потом продолжают гореть колеса, резина и все остальное то есть если бы если бы не сигнализация двухсторонняя не сработала и я не услышал в доме то конечно были бы последствия похуже. А так вот имеем на сегодняшний момент то, что имеем.